Главный миф, который мешает изучать языки, это вера в то, что существует возраст, после которого уже слишком поздно начинать. Но здесь многое зависит от того, что мы хотим достичь. Звучать как носитель языка или просто участвовать в повседневных разговорах, быть понятыми и понимать своего собеседника. Если говорим про вторую цель, то есть доказательства, что при достаточном количестве практики и погружения выучить новый язык можно практически в любом возрасте. Однако у каждого возрастного этапа есть свои плюсы и минусы для старта изучения. И в этом видео поговорим именно о них. Чтобы получить идеальное произношение, начинайте до 10 лет. Дети, которые начинают изучать второй язык еще до школьного возраста, особенно до 7 лет, часто осваивают его почти так же, как и родной, без заметных различий в произношении и грамматике. Это возможно при условии, что оба этих языка остаются регулярными в их жизни на протяжении всего детства. В лингвистике такое владение обычно называют билингвизмом, отличая его этим от просто хорошего владения иностранным языком. Иногда даже бывает, что основной язык теряется, забывается, если регулярно не употребляется, и второй язык может стать первым, то есть занять его место и стать основным. Хотя некоторые исследователи считают, что даже во взрослом возрасте можно усвоить другой язык до уровня родного, все равно продолжаются споры о том, чем отличаются усвоение языка и изучение. Главный бонус детства в языке– это способность легко распознавать и различать незнакомые звуки. Набор звуков, которые мы приобретаем в раннем возрасте, ощущается как какой-то эталон в звуковом плане. И во взрослом возрасте новые звуки воспринимаются как варианты уже знакомых звуков. Поэтому у взрослых почти всегда и остается акцент. Даже при очень хорошем уровне владения языком, а также сложнее дается и развитие понимания на слух. Сторонники раннего обучения иностранному языку также отмечают, что оно может способствовать развитию логики и умения решать задачи. Но есть и риски, потому что если у ребенка есть задержка речевого развития, то нагрузка еще дополнительным языком может усугубить ситуацию. В итоге все сводится к индивидуальному подходу. Для детей, которым язык дается легко, языки будут преимуществом. А для тех, кому сложно, язык может стать источником путаницы и неуверенности. Чтобы интуитивно понимать грамматику, погружайтесь в язык с 10 до 18 лет. Хотя основы грамматики и общий смысловой каркас языка формируются в первые годы жизни, умение применять сложные правила стиля, выразительные средства и приемы убеждения приходят позже. Примерно в возрасте от 10 до 18 лет мы начинаем глубже осознавать структуру нашего родного языка и осмысленно использовать его в разных ситуациях. По наблюдениям исследователей, если в этот же период начать изучать иностранный язык, то есть высокий шанс, что можно дойти до почти интуитивного понимания грамматических структур в нем. Другими словами, язык, который мы учим в подростковом периоде, с большой вероятностью будет использоваться на автомате без лишнего обдумывания. В эти годы на первый план выходит социальная функция речи. Мы начинаем использовать язык, чтобы произвести впечатление, чтобы убедить кого-то или просто чтобы выразить свою идентичность через язык. Иногда это может сопровождаться чувством неуверенности или тревожности, когда речь идет о языковых навыках. Но параллельное освоение второго языка в этом возрасте может помочь развить уверенность в общении и саморефлексию. Чтобы выучить много слов, начните во взрослом возрасте. У взрослых изучение нового языка начинается чаще всего с внутреннего перевода. Мы сначала формулируем мысль на родном языке и только потом ищем ей эквивалент. Чтобы достичь настоящей беглости, эту привычку стоит со временем заменить на прямое мышление на изучаемом языке. Иногда в процессе появляется и страх ошибок, из-за которого мы
стремимся слишком сильно контролировать нашу речь. Это может замедлить формирование нейронных связей, которые как раз помогают говорить более автоматически. Тем не менее, взрослый возраст дает и очень много преимуществ в изучении. У нас самый высокий уровень владения родным языком, богатый литературный, культурный и жизненный опыт, умение глубже понимать контекст и подтекст в общении, внимание, которое становится лучше и лучше вплоть до пожилого возраста, и процедурная память и словарный запас практически не ухудшаются. Поэтому именно период с 18 до 50 лет, 50, 50, 50 лет, поэтому период с 18 до 50 лет идеально подходит для пополнения словарного запаса, даже если в детстве не было языковой базы. Акцент, скорее всего, останется. Также могут потребоваться дополнительные усилия для переключения между языками, но это не является серьезным препятствием для овладения новым языком. Чтобы быстро освоить базу, начинайте после 50. Несмотря на распространенное мнение, некоторые когнитивные особенности не только не исчезают, но и продолжают улучшаться вплоть до 70-75 лет. Особенно это касается способности сосредоточиться на задаче и игнорировать отвлекающие факторы. Это как раз те навыки, которые нам нужны для того, чтобы осваивать начальные уровни языка. На старте очень легко потеряться в новых словах, грамматических конструкциях, в звуках. Поэтому устойчивое внимание дает очень хорошее преимущество. Есть предположение, что именно люди старшего возраста могут легче всего достигать уровней А1, А2 в языках. Хотя эта идея пока не получила достаточно научного подтверждения. Тем не менее, для целей вроде путешествий, общения с носителями на базовые темы или чтения простых текстов, возраст точно не является барьером. Другими словами, даже в зрелые годы можно эффективно осваивать базовые навыки на иностранном языке и уверенно применять их на практике. В конце хочу добавить, мы продолжаем развивать родной язык всю жизнь. Чем больше читаем, слушаем и общаемся, тем шире становится наш словарный запас и способы выражения мыслей. С иностранными языками ситуация не должна отличаться. Да, с возрастом наш мозг меняется, но не существует такого возрастного порога, после которого нельзя выучить язык. Какие-то аспекты действительно даются сложнее, но другие, наоборот, легче. Раннее начало действительно дает преимущество в плане идеального произношения или глубокого понимания грамматики. Но без регулярной практики все эти навыки угасают. Поэтому главный вывод прост. Нет, вы никогда не слишком старый, чтобы начать изучать иностранный язык. Учить его можно в любом возрасте, и начинать никогда не поздно.